Здравствуйте, мои хорошие. Сегодня сделаем такой расклад. Гремит, стучит, на пороге стоит, дверь открывает, на порог ступает. Вот такой вот раскладик. Ну, сразу поясню. Гремит — это еще далекое будущее, что случится с вами. Стучит — это, ну, такое отдаленное, уже не так далеко, да. На пороге стоит — это вот скоро случится. Дверь открывает — это вот-вот. На порог ступает — это прямо вот в считанные дни, да, произойдет. Ну что, давайте. Так, гремит. Гремит вот на этой колоде. Посмотрим, что у вас там гремит. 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 Угу. Стучит. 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 На пороге стоит. На пороге стоит. Так. Дверь открывает. И последнее, что на порог ступает. Вот начнем мы именно. Не то, что там гремит. Гремит мы в последнюю очередь посмотрим, что там у вас там гремит. Начнем мы именно, что уже вот-вот-вот наступает, да, на порог. Вот уже на порог вступает, уже у нас открылась дама мечей. Вы у меня тут разумная, умная очень, да, десятка пентаклевая, семья наступает на порог у вас. Сейчас. На порог вступает. Ну, раз вышли эти карты, мы, конечно же, их оставим. И оставим последнюю, ну, дно колоды. Дно колоды у нас девятка кубков. Исполнение ваших желаний. Наступает вас на порог. На пороге у вас. Вы у меня королева мечей сейчас, на данный момент. Это вы очень разумная. Думаете головой в первую очередь. Анализируете все, да. У вас уже очень большой багаж знаний. Вот они, манускрипты. Возможно, может быть, даже какие-то тайные знания. Но в то же время у вас очень колкий, острый язычок. Видите, какие вот эти вот все остренькое, да. В то же время вы у меня очень духовны, потому что меч направлен в небо. Вы уже как бы во многом разобрались, да? Да, кошка у вас тут не черная, я смотрю, белая кошка. Значит, вы уже, если смотрит кто-то из эзотериков, то вы занимаетесь в основном белой какой-то магией, допустим, ну, добром. Доброе что-то творите, да, добро. И здесь у вас позади, здесь есть звезды. Это исполнение каких-то ваших желаний, может быть, даже, знаете, ваших задумок. Вы уже, вот это у вас все на пороге уже стоит. Все, это уже исполняется, все ваши задумки, да. Стоите вы крепко на ногах, потому что здесь и пол такой крепкий у вас, все это крепенько, да. Но
По тучам могу сказать, что сейчас, конечно же, времена у вас такие какие-то немного темные, немного непонятные, но это все будет проходить. На пороге у вас семья. Может быть, вы сейчас уже в семье, у вас семья, все хорошо, да, и радость, счастье, да. Либо это вот-вот скоро наступит. И, конечно же, по девятке кубков, девятка кубков и карта шута дурака об обнулении говорит и о том, что исполняются все ваши желания. Да. Давайте дальше смотреть, что же еще у вас на порог вступает. Ну, карта смерти, карта трансформации, выход в новое во что-то, понимаете? Уход от, как по девятке жезлов, уход, знаете, от... Вы обороняетесь, вы слишком сильно оборонялись. Род за вас тут, конечно же, горой стоит. Вот. Вы обороняетесь, род вас защищает. Это вот у вас на пороге. Трансформация у вас вот-вот да, ну, кончится вот это все. И вы входите в новое, как вы уже знаете. Да? Тут у вас на пороге какой-то рыцарь кубков. Ну, мужчина пока что не очень зрелый, да, но у него есть к вам чувства. Рыцарь кубков — это всегда о чувствах, о том, что будет красиво ухаживать, да, дарить вам чувства. Рыцарь кубков дарит чувства. Да, ну тут опять же рыцарь пентаклевый. Возможно, с каким-то подарочком он к вам придет. Рыцарь пентаклевый мужчина мастеровой. Но вот опять же не зрел. Он еще не дозрел. У вас фрукт ваш не дозрел, к сожалению. Вот то, что у вас сейчас на пороге, да. Вот. Рыцарь пентаклевый с подарком. Вот рыцарь кубковый с кубком любви. Вот здесь вот у него пентакль в руках. Это какой-то подарок. Мужчина мастеровой. У мужчины есть какое-то, не то чтобы свое дело, может и свое дело, конечно, но в то же время он научился уже зарабатывать деньги, понимаете? У него есть какая-то, ну, хорошая специальность, да, вот это все у него уже есть. Да. И что еще на порог вступает? И паж кубков. Ну, мужчина вот этот будет учиться дарить любовь вам, понимаете? Пажи — это учеба, что-то к чему-то стремление, ну и в то же время поиск чего-то, поиск любви, поиск новых ощущений, потому что здесь много всяких разных красок использовано, да, нового чего-то использования, да. И на пороге у вас еще, знаете что, новая жизнь. Понимаете, потому что пажи — это что-то всегда такое вот к новому стремлению. Вот. И еще по этой карте могу сказать вам, вы как рисуете свою новую жизнь, понимаете? Рисуете свою новую жизнь. Да? Может быть, мужчина рисует эту новую жизнь, хочет начать новую жизнь. Да, но на пороге почему-то вы пока будете, так скажем, от него обороняться. Да, вы сейчас еще до конца не прошли свою трансформацию. Вот что у вас на пороге. Так, убираем эти карты. Так. Дверь открывает. Что вот-вот дверь открывает. Но это еще не наступило. Да? Дверь открывает. Дверь открывает. Ну, вы с этим вот рыцарем, да, кубков, вы с ним кармические партнеры, потому что вышла карта кармы, карта высшего суда. Говорит об этом. Дверь открывается у вас, вы выходите. Вот, вы были долго в отшельнике. Это вот уже тоже скоро наступит. Вот, это уже быстрее наступит. Это вот скоро вообще вы выйдете из отшельника окончательно, да. Это вам по судьбе, да. Вы выходите в королеву пентаклевую, женщина, которая умеет зарабатывать деньги, которая, ну, умеет их сохранить, приумножить, да, у вас будет какой-то рядом всегда друг, да, помощник, который будет всегда вам помогать. Дверь открывает еще что? Ваша мудрость. Приходит к вам ваше осознание, осознанность, ваша мудрость, да. Что еще здесь приходит? Ну, также познание каких-то глубинных тайн, да, вот здесь вот у нее какой-то такой летопись или манускрипт, да, познание еще чего-то, познание мира, познание осознанности, вот этой вот осознания, да, вот это вот у вас открывает дверь.
И, конечно же, четверка пентаклевая говорит, что знание — это все золото, и вы будете их беречь по четверке пентаклевой. Вот эту мудрость вы уже сохраните навсегда, и она уже останется у вас, ну, как бы надолго. Знание же — это самое главное, понимаете, все остальное — тлен. А вот знания накопленные, они переходят из жизни в жизнь, понимаете? Вы мудреете, растете, душа растет ваша, да? И вот эти знания, которые вы познаете, вот что на пороге у вас стоит, они будут приходить из одной жизни в другую жизнь. Вы будете обучаться, расти, проходить свои уроки какие-то кармические, да, и ваша душа будет, ну, наполняться и расти. Это вам по судьбе. Наполняться знаниями, которые никогда никуда уже не денутся от вас, да, вот, потому что это потом переходит как на духовный уровень. Вот. А знания у вас будут в основном как духовного порядка, потому что Верховная Жрица об этом говорит, что вы будете расти. И что ты тут сюда пришла, а? Что тут тебе интересного, извините? Ну, вот. Как-то так. В общем, вот это вот. Вы будете наполняться знаниями, будете все познавать. Ну что ты, девочка моя, ну что, мой красавец, ну что ты, обнимаешься, что ли? Господи. Вот. И расти, и развиваться. Так, ты меня только не грози. Так, сюда иди, не мешайся, ладно? Вот, это у вас на пороге стоит. А, нет, это у нас дверь уже открывает, дверь открывает. На пороге вот стоит уже семейная жизнь. Либо вы сейчас в семье, но вот наступает у вас именно, открывает двери, вот ваши знания открываются, да? Так, хорошо. Дальше. Это на порог ступает было, дверь открывает, а теперь что перед порогом, да, вот стоит что-то, вот перед дверью еще, что у вас тут стоит? Так, не балуйся. Тоже более такое отдаленное, но все-таки, ну, где-то в течение, может быть, полугода проиграется. Что там у вас на пороге? На пороге стоит уже. На пороге у вас стоит, тут мужчина уже стоит на пороге с правосудием, со справедливостью, с четверочкой жезлов. Вы у меня здесь выходите в энергии королевы жезлов. Выходите вы из пятерки мечей, да, из какой-то нужды, из того, что двери ваши не открывались. Посмотрите, пожалуйста. Вот. Это у вас скоро тоже будет происходить выход из пятерки мечей, да. Вот. По королеве жезлов могу сказать, что вы, ну это будет еще более отдаленное будущее, будете вы у меня королевой жезловой, такой женщиной самодостаточной, которая, ну, все везде успевает, все везде делает. Тут у вас такая чаша изобилия, будете вы очень изобильны, и в вашем доме будет все изобильно. Будет у вас король пентаклевый, мужчина такой, знаете, ну, накопитель, конечно же, да, но дверь у него открыта, значит, для вас это будет тоже все как бы открыто, понимаете? Вот, видите, сундук со златом. Вот. Но в то же время мужчина тут, конечно, такой серьезный очень. Вот. Ну и вы подстать ему. Может быть, вот этот вот, который вот к вам идет, он уже дорастет до короля Пентаклевого, да. Вот он сейчас еще рыцарь у нас здесь, без страха и упрека, с подарочком, с каким-то, с кубком любви, учится любить, да. Здесь он уже научится, он уже будет более осознанный. По королю Пентаклевому мужчина, который умеет брать ответственность. И мужчина предложит вам именно по правосудию и по четверочке жезлов, это вот отдаленное будущее, именно семью. Это правосудие, это брак. Это брак, это жить под одной крышей, по четверке жезлов. Возможно, вы даже, кто в фертильном возрасте, родите детей ему, возможно, двоих детей ему родите, вот, мальчика и девочку. В отдаленном будущем вот это вас ожидает. Да, именно бракосочетание по справедливости. Вы будете у меня королевой жезловой, такой, может быть, ведьмочка, если эзотерики смотрят, такой, ну, деятельный, очень дородный, красивый, очень женщиной, да. Вот. И подстать вам король пентаклевый, да, мужчина идет со справедливостью и с тем, чтобы заключить с вами брак, потому что правосудие это всегда говорит о браке. Вот, это уже более отдаленное будущее. Дальше смотрим еще более отдаленное будущее. Что же вас ждет с этим мужчиной? Давайте смотреть, да? Давайте смотреть. Так,
тоже стучит у вас, стучит. О, еще более отдаленное будущее, карта мага. Но здесь это именно вы. Вот, у меня выходите в мага. Могу, хочу и делаю. Что еще стучит? Уходят всякие треугольные отношения. Тройка чаш и четверка мечей. Закрытие любых треугольных отношений. Вот. Мужчина тут же, он здесь король жезловый, да, и туз мечей. Говорит о том, что мужчина закрывает треугольные отношения, да. Вот, когда вот брак он вам предложит, да, уже не будет этих треугольных отношений, уже мужчина будет конкретно решать вопросы. По королю жезловому тут мужчина выходит у нас, конечно же, такой очень харизматичный, симпатичный, красивый мужчина такой, вот. У мужчины кто-то тут есть, работники какие-то, может быть, есть какое-то свое дело небольшое у него здесь, да. Вот. Мужчина любит животных очень. У мужчины есть еще работа в интернете. Вот. Тут что еще? И еще, возможно, где-то он будет тут медитировать, наполняться, да, мудростью какой-то наполняться. Потому что сова – это мудрость. Из интернета, возможно, где-то он будет, ну, медитации какие-то брать, понимаете? Вот здесь вот он, видите, медитирует, наполняется, становится более духовным мужчина ваш. Вот этот вот король Пентаклевый, который был таким более материальным, здесь он уже переходит более как духовностью начинает интересоваться, да. Вот. Закрытие треугольных отношений происходит окончательно по четверочке мечей. Вот. Ну, а вы здесь у меня уже вообще маг. Хочу, могу и делаю. Вы сможете уже руководствоваться здесь всеми энергиями, понимаете? Как императрица руководствуется маг. Это и жезлы, да, это и мечи, разум, да, слова, мысли, вот это все. Это и пентакли, деньгами сможете правильно руководствоваться. Это и кубки, конечно же, чувства вы возьмете свои как бы под контроль, уже не будете такой чересчур эмоциональный, какой-то такой чересчур в минусовых энергиях. Нет, вы будете уже чувствовать себя такой уравновешенный и сбалансированный, понимаете? Вот, и, конечно же, здесь у нас выходит такая пентаграмма. Да, у вас какие-то откроются новые знания о мироздании, возможно. Причем это все будет приходить к вам, да. Вот, высшие силы будут вам это давать. И говорит о том, что вот, видите, душа как раз где-то находится вот здесь у нас, да. И вот видите, душа идет, пентаграмма идет, и высшие силы будут вам, ну, открываться, да, как бы наполнять вас. Может быть, какой-то вот этот поток высших сил будет, ну, с вами всегда работать напрямую практически, понимаете? Ну, это так же, как Пентакль, возможно, что это будет преобразоваться где-то и в деньги, в денежной сфере, в материальной сфере, но и в духовной сфере у вас будет полный, видите, баланс. Вот. Это у вас, конечно же, стучит, еще только стучит, но вы найдете свой баланс в этом мире между материальным и духовным. Вот. Хорошо, очень хорошо, мне нравится. И, конечно же, что у нас там гремит где-то далеко-далеко? Что у нас гремит? А гремит у нас, гремит. О, с мужчиной страсть будет очень сильная у вас, могу сразу сказать. Да. Гремит, давайте смотреть, что же у вас вообще в далеком будущем будет. Ой, это туз жезлов, шестерочка мечей, девяточка жезлов. Еще одна какая-то трансформация. Трансформацию мы проходим часто, конечно же. Ну вот, смотрите, что будет потом уже, когда вы уже найдете свой баланс, да, когда вы уже будете полностью в своем ресурсе, в своем балансе, тогда вы сможете открыть свое сердце окончательно. Вы трансформируетесь уже из королевы жезловой в королеву кубковую, королеву чаш, которая уже сможет отдавать свои чувства, которая доверится своему мужчине, которая будет любить и наполнять его, и также наполняться, конечно, само собой сама. Вот. Возможно, у вас будет какая-то поездка далеко, возможно, переезд вас ждет, резкий, причем по тузу жезлов, да, но это уже такое совсем далекое будущее. Вы куда-то уедете, возможно, даже за границу.
Потому что по этой карте я могу вам сказать, вы будете долгое время думать об этом, закрываться, не хотеть, переживать очень сильно, да. Вы будете бояться, что, ну, как же семья, там, может быть, родственники, вот это все, как бы, да. Вы будете сильно этого, ну, закрываться какое-то время, но все-таки вы трансформируетесь, да, карта смерти об этом говорит, да, что вы пройдете все-таки вот эту черту, пересилите себя и все-таки пойдете вот за любовью в любовь, да, поверите, доверитесь, да, и, конечно же, в будущем у вас будет все прекрасно. По королеве чаш это говорит о том, что королева чаш, она такая женщина, которая умеет любить и быть любимой, да, и это вам уже в будущем вот будет именно так, что вы здесь не королева мечей, не королева жезловая, да, вот такая, что, которая отстаивает все свое, свои интересы, да, нет, по королеве чаш вы будете любима и будете любить. Так что не бойтесь, идите в будущее. Если нужен будет переезд, переезжайте. Это будет вам только во благо. Королева чаш говорит о том, что вы будете любимы. Вы будете любимы, не бойтесь, понимаете? Вы будете, конечно, сильно переживать, бояться, но вы пройдете через вот этот урок и доверитесь своему человеку. Ну, потому что мы там уже видели, что он все равно будет становиться более духовным, более осознанным уже, да, и он вас позовет за собою, да, и вы решитесь и поедете, да, и не пожалеете об этом говорит королева чаш, да, вот. Если бы тут рядом была еще что-то такое страшное, да, то, конечно, может быть бы это бы говорило о том, что, ну, я боюсь, ну, что могло быть что-то случиться страшно. Нет, страшного ничего у вас не случится. Вы будете, конечно, зря обороняться. Ну, конечно, думать все равно, конечно, надо. Обдумать это серьезно, потому что будет у вас такое решение взвешенное, когда оставляешь, ну, родину, да, пусть даже там, пусть это малая родина будет, может, вы не за границу уедете, да, там, может, в другой город переедете. Но все-таки это уже шаг такой ответственный. Вот это вас ждет в далеком будущем. Переезд. Переезд на новое место жительства, да. Да, и вот мужчина уже, который будет брать на дне колоды, император, за вас ответственность. Он будет вас любить очень сильно и будет очень ответственным. Вот. Будет уже, ну, как бы за вас отвечать полностью за вашу семью, за ваше спокойствие, вот, чтобы вы всегда оставались именно не той королевой мечей, которая все сама решает, как королева жезловая, как королева мечей, которая думает за всех, за все решает. Нет, вы уже будете просто любить и будете любимы. Вот о чем говорит, да, император, да. Угу. Там идет у нас исполнение желаний ваших всех по девяточке кубков. Также повторяются карты, что все это будет у вас прекрасно. Ну, вот такой хороший расклад получился, мне понравился. Это вот все вас ожидает. Ну вот скоро-скоро, кстати, исполнение вашей мечты. Ну, может быть, вы сейчас в семье и все спокойно. По десятке пентаклей, да, вот девятка пентаклей об этом говорит. Вот исполнение желаний в деньгах будет у вас. Вот это уже прямо скоро. И десятка пентаклей еще говорит о том, что деньги будут хорошие. Да, мудрость будет у вас приходить, к вам опять девятка пентаклевая. В общем, мудреть вы будете. А со временем вообще познаете очень много-много тайн. Что-то такое у вас идет. Так, ну теперь давайте посмотрим, что вам Вселенная еще хочет сказать. Что же Вселенная-то вам хочет сказать? Так, сама Вселенная. Мы же тоже часть Вселенной. Если на энергетическом уровне все это перевести, мы тоже частица Вселенной, и Вселенная через нас проходит, и мы через нее. И вот это вот, что же вот Вселенная хочет до вас донести, чем она вас наполняет, что она хочет вот именно сказать, да? Так, высшие силы, сам Бог наш, да, Абсолют, что Он хочет вам посоветовать. Ваши ангелы-хранители, которые всегда неотступно рядом с вами, что они вам хотят, какой совет дать. И, конечно же, ваши предки рода, что хотят сказать вам ваши предки рода, тоже которые в виде интуиции, ну и вообще они как бы помогают, тоже ведут нас, направляют, да, предки. И тоже что они хотят вам посоветовать. Вот. Так, Вселенная вам хочет сказать. Пробуждение Земли.
места силы, лей-линии. Доверьтесь своему пути, говорит Вселенная. Идите и доверяйте, да? Доверьтесь своему пути, да. Также предки рода об этом тоже уже вам как хотят сказать, да? Вот. Ну, можно посетить какие-то места силы, да, они зарядят вас энергией нужной, той, которая вот именно будет вас вести вперед, в будущее, ваши надежды и мечты, да, будут исполняться. И доверьте своему пути, вы идете сейчас правильным путем, вот. Так, высшие силы, сам Бог хочет сказать вам, делай правильный выбор, делай правильный выбор. Нам известны последствия всех твоих решений. Мы лишь хотим, да, вот высшие силы хотят, чтобы в своем выборе ты всегда стремилась к счастью. Стремился к счастью. Потому что мы на этой земле не должны страдать. Страдает наше эго, тело, разум. Душа, она не страдает. Вот. Так что прислушивайтесь к своей душе, наслаждайтесь, не страдайте, радуйтесь жизни, да. Вот, а страдания приумножают только страдания. Вот. Ангелы-хранители говорят вам, расслабься. Ну, видимо, они говорят, мы всегда рядом, мы тебя оберегаем, все у тебя будет хорошо, да. Расслабься, они говорят. В моменты напряжения и внутренней борьбы ты остаешься глух к голосу небес. Позволь себе расслабиться, чтобы услышать наш зов в трудную минуту. Вот. Чтобы почувствовать, да, что ангелы всегда на твоей защите. Ну и предки рода говорят, доверяй. Так, ты что меня грызешь, девочка? Так, доверяй. Когда есть доверие, проблемы решаются сами собой. Вот. Доверяйте людям, ну что, доверяйте высшим силам, доверяйте Вселенной, природе, матушке, да, доверяйте всему этому, доверяйте Земле, она излучает такие вибрации, такую энергию, она вас напитывает вперед идти, да, доверьтесь этому, доверьтесь природе, потому что это и есть вот энергии вот эти Земли, космоса, они вас, как сказать, через вас проходят, понимаете, вы их должны почувствовать, и они будут помогать вам, наполнять вас и продвигать вперед. Ну, вот такой расклад хороший получился, мне понравился. Ставьте лайки, мои хорошие, пишите комментарии, подписывайтесь, пожалуйста, на мой канал. Будем дальше смотреть, что вас ждет впереди. Ну, что сказать, мне все нравится, что вы пишете мне комментарии, мне нравится, да. Что еще хочу я вам сказать? Старайтесь прислушиваться все-таки, особенно вот к советам, это тоже очень-очень важно. Вот. Ну и живите, как говорится, будьте добрыми, живите правильной жизнью, и все у вас будет тогда хорошо. Что мы излучаем, как говорится, то мы и получаем. Ну все, до свидания.